чтобы это не пропадало. Не пропадало. И при желании вы можете сделать сборник, Сергей Анатольевич, на базе всех круглых столов. Да, обязательно. Кто захочет авторов указать и издать это. Да, хорошо. Это же все история наша. Это история. К сожалению, у меня был эфир прямой, его я не мог перенести, поэтому, возможно, что-то уже было сказано, и я постараюсь, чтобы не повториться. Вот, когда наши играют в хоккей с чехами, и чаще всего проигрывают, со шведами, и чаще всего проигрывают, или какие-то отношения с поляками, и мы всегда в таком неудобном положении оказываемся, то причину многие не знают. Чехи нам мстят за 1968 год, когда мы ввели войска на территорию Чехословакии. И им, чехам, может быть, это было неприятно. Но мы отсрочили вхождение НАТО на эти территории. Это же НАТО пришло к нашим границам. То есть наши дальновидные политики в Кремле останавливали, чтобы они пришли сюда, на наши границы, в 8-м, на 40 лет позже. На 40 лет позже. Это же огромный кусок истории. Финны мстят нам тоже за, так сказать, вот, советско-финскую войну. Но им предлагали мирный вариант. Отодвиньте границу, а территорию возьмите вот в Северной Карелии. То есть без ущерба для вас. Нет, уперлись они. Естественно, много погибло наших солдат и финских. И мстят за это. Как с финнами играем за это. И поляки. География им мешает. Они между нами и Германией. Даже Францией. Любые завоеватели, кто с запада шел на восток, все через Польшу. И она была подвергнута 3 разделам. Но не по инициативе Российской империи. Это было международное соглашение. Это императоры договорились. Австро-Венгрии, король Пруссии и, так сказать, русский император. Потому что она, ну вот как бы такое государство, которое мешало вот, решению больших задач. Это и проблема всего человечества. Всегда будут побеждать крупные государства. Как в обществе. Ну, трудно заставить умного человека жить, как дурак живет. Вот живет дурак плохо. Коммуналка в комнате, доход 20 тысяч. Ну, мы все равны, давай. А ты не будешь академиком, генералом, депутатом, сенатором. Вот тоже давай во вторую комнату в коммуналке. Это же невозможно. Естественно, тот, кто не получилось у него добиться успеха, так и страны. Ну, география помешала полякам. Вот Болгарию не делили. Хотя там тоже есть проблемы с Сербией, с Турцией, с Грецией. Но прямого раздела в Болгарии не было. А Сербию делили, потому что тоже география мешала. Вот с поляками были всегда эти проблемы. Но почему-то у них нет злости в отношении Австро-Венгрии и Пруссии. Основная злость и ненависть, и мщение против русских. Хотя мы славяне, по идее, они должны были радоваться и помочь усилению Российской империи. И сегодня это было бы самое великое государство. И Финляндия была бы в наших границах. Потому что не было бы Октябрьской революции. То есть вот такой исторический вывод, который, конечно, некоторые политологи здесь могут себе записать и от себя подать. Поэтому вы, Сергей Анатольевич, постарайтесь, чтобы наше первенство было. Отследим. То есть мы в мировых отношениях делаем ошибки регулярно. Вот полякам нужно было быть с нами. Ради Бога, культурная автономия, польский язык, польский университет, все. Но никто бы Польшу не делил бы, если бы она была частью огромной империи. А раз она сама по себе, и прусаки отрывают, и австрийцы, и украинцы ее делят, которых они сами создали, чтобы у России отобрать территорию. А получилось, что украинцы у них забрали Львов, там, Луцк, Тернополь, Ивано-Франковск. Я все это прошел пешком, так сказать, в прямом смысле переносном. При советской власти я вел дела советских граждан за рубежом. И там в западных областях много людей работали на шахтах Бельгии и Франции. И
когда наступил пенсионный возраст, им стали высылать пенсию. А некоторые малограмотные, они не умели оформить. Когда я как адвокат ехал прям в село, так я шел вообще, проблем не было. По ночному Львову шел. Никаких проблем. Везде русский язык, надписи на русском. Все нормально было. Как исковеркали сейчас. Но вот ситуация с Польшей, знаете, они хотят быть самостоятельными и независимыми. А что, Европа, дураки, что ли, объединяются сейчас? А Америка скоро будет 400 миллионов, все прут в Америку, вся Латинская Америка туда хочет переселиться. Живите, маленькие свои клетушки. Не выживут. Для выживания современному государству, чтобы быть независимым, население должно быть 300 миллионов. Китай, Индия, США, и вот мы были, Советский Союз, 300. Но последние плеяды большевиков нам все это разрушили. Это Польша, вот ее ошибка. И посмотрите, с каким остервенением они против нас бились. А главное, не даем правильную трактовку. Ведь против советской армии, тогда еще называлась не советская, там Красная армия, Тухачевский, там Буденный, Конница. Французы выставили. Вот еще одна нация, которая нам портит все. Ненавидят. За что? Быстро. Студенты какой? За что нас Франция ненавидит? За Наполеона. Мы разгромили всю французскую империю. Мы пришли в Париж. И они все разбежались. Французы взяли Москву, но пустую. А царь сидел в Петербурге. Здесь не было правительства. Это из-за большевиков сюда мы переехали. Столица была Петербург. Вот мстят. Французы нас ненавидят, поляки, чехи, финны. Все это за историю. Потому что они все были жертвами русской армии. Но они же пришли к нам. Как же нам их наказать? Мы пришли в Париж и наказали. Хотя очень красиво. Ни одной лампочки не разбили. Они полстраны сожгли. И все богатства угнали. И людей, и скот. Вот, так сказать. А поляки, вот, их делили все время. И сейчас они не имеют будущего хорошего. 40 миллионов и рядом враждебная Украина. Ведь Германия будет забирать свои земли. Саксония – это Германия. И Померания – это Германия. Вы что, поляки? Это вам Сталин дал по доброте своей. Поэтому западных земель у Польши не будет. И украинцы, когда поймут, что навсегда потеряна Восточная Украина, мы им скажем: ребята, вот направление на север. Забирайте пол Польши, если вам нужно больше земель и людей, пожалуйста. Вот они долбанут с юга пол Польши, немцы с запада. Я не говорю завтра, но это будущее. Белорусы что-то еще могут забрать у них. И литовцы. А если бы они были с нами, и вся Прибалтика, да все, космическая держава, мощнейшая в мире страна, туризм один бы нам давал такой доход. Так вот, этот вот проигрыш наш в 2020 году, когда советская польская, это подготовлено было 70 тысяч во Франции. Специальный такой, как он называется, легион, или как они его назвали? Вот, как он назывался? Значит, подготовленный был. Вот, значит, под Варшавой, главное, это Варшавская битва, они ее отмечают, как мы Сталинградскую. Во Франции была сформирована армия Юзефа Халлера. Это было подготовленное, прекрасно обученное и экипированное на французские деньги 70-тысячное соединение. Легионеры. Вот их они использовали. Сытые, довольные и готовые биться. А на чьи деньги французы их подготовили? На наши же деньги. У нас украли царское золото. Чехи украли, японцы, французы, британцы. Знаете, как издевались над Россией? За наши деньги нас же били, подготовленными этими французами. А легион наш 50 тысяч направил царь спасать Францию. Немцы же ее долбали в Первую мировую. Чтобы спасти их, направили 50 тысяч. Где они? Погибли или их в Африку направили, как легионеров? Или расстреляли с желанием уехать в Россию? Это не подлость со стороны французов. И мы вносим в Госдуме, значит, праздник победы над Францией, вхождение русской армии в Париж.
1814 год. Госдума не принимает. Ну что это такое? Это же праздник. Мы же 9 мая отмечаем победа над Германией. А над Францией что, разве меньше была победа? Такая же была победа. Поэтому это вот ошибки наши. Нельзя никому помогать. Помогли французам, они против нас через польскую армию, значит, нанесли огромный ущерб. Десятки тысяч погибли наших красноармейцев там. И моральное поражение. Первая же война, и советское государство несет вот такое поражение. Но как все сделано? Посмотрите, как хитрят французы. Первая мировая за русские деньги свои дела делают. Вторая мировая северную часть Франции сдают немцам. Вот хорошо. И они в числе победителей. Разве это не ошибка Сталина? Разгромленная Франция. А ты ее делаешь в числе победителей. Ей же зону дают в Германии. Это наша зона, не французская. А мы отдаем французам, которые ничего не могли сделать. Никогда не могут воевать. После Наполеона все. Они себя исчерпали. Так вот я заканчиваю еще раз вывод, Сергей Анатольевич, что постоянно крупные политические события делаются неправильно. Вот сейчас, значит, в Америке признали ошибочным вторжение в Ирак. Сколько денег, сколько солдат, стоит с другой стороны. Ну зачем вы это сделали? И Саддам Хусейн ошибка. Американцы потеряли авторитет своих солдат и моральный авторитет. А Саддам Хусейн потерял страну, сам погиб. А если бы он нас бы послушался, приехал бы сюда, как Янукович, там бы оставил Ирак сыну своему, у него 2 сына было, деньги все сюда. А еще лучше бы курдам дал бы большую независимость. И привлек бы иранских курдов, сирийских курдов и турецких, создал бы курдское государство. Они были вечно ему благодарны. И никто бы к Ираку больше не прикоснулся. И было бы курдское государство. Вот не хватает знаний. Когда я говорю вам всем, учитесь. Он диктатор, власть есть, а ума нету. Вот сидит на одном месте и все. А ведь он мог сделать великую политику. Стать великим деятелем на Ближнем Востоке. Курды бы там все навели в порядок. Их 40 миллионов. Больше, чем Ирак. И моральный авторитет. И мы бы помогали и курдам, и Ирак, который был в зоне нашего влияния. То же самое Афганистан. Здесь нужно было что нашим сделать? Закир Шах управлял. Тишина, тишина. Хлопок, яблоки, цитрусовые, мясо, шерсть. Все. Феодальное государство. Средние века. Покупать у них все, нам все это нужно. Все, и там в марте, вот сейчас уже новая клубника. Есть у нас на рынке клубника этого урожая? Капуста есть, а там все есть. И может, мы бы железную дорогу провели, Дюшанбе же есть, Дюшанбе, Кабул. И эшелоны бы день и ночь шли, рефрижераторы. Всю Сибирь и Дальний Восток, они бы были богатыми. Мы бы у них все покупали. Вместо этого 30 лет война, 10 лет мы, 20 американцев, наркотики. Каждый год у нас погибает 100 тысяч молодого поколения. Вот дураки в Кремле, дураки в Кабуле, дураки в Лондоне и дураки в Вашингтоне. И сейчас все мучаются, что с ним делать? Сами проблему создали, понимаете? Сейчас, конечно, уже отступают все. Мы отступили, и они все отступят. И афганцы сколько потеряли? Миллионы потеряли своих людей. Мстить будут до конца 21 века. Как и иракцы будут мстить, как и Оливия, божественная страна. Наоборот, так сказать, помочь Каддафи, ну-ка возьми под контроль Чад, там Нигер, Центральноафриканская. Он хотел сделать железную дорогу от Средиземного моря до Кейптауна, до Индийского океана, туда, на юг. Трансафриканскую. Какой туризм был. Люди сели самолетом до Триполи, сели в поезд и через всю Африку. Людям заплатили бешеные деньги. Прекрасное питание, обслуживание. И смотрите, налево Африка, направо Африка и Кейптаун. Да? Какая там песня-то есть со словом Кейптаун? Кейптаун в Кампарнском порту. Это вы. А молодежь я хочу, чтобы говорила. В Кейптаунском порту. Что там? Жанетта поправляла такелаж. Поправляла, когда мы туда, где можно напиться пива, без труда. Найти женщины вина. Да, налейте женщины вина. То есть город бандитов.
город валютчиков, форцовщиков, но он интересен для нормальных людей с севера, честных, культурных, образованных. Как может деградировать человечество? Вот Кейптаун, бандиты одни. Но порт, это хуже, чем Одесса. То есть, наоборот, помогайте Каддафи. Он бы всех там держал. И именно с его тайной полицией, с его, так сказать, пониманием демократии. Африка другая демократия. И он знает, какая. Тишина была. Никаких беженцев в Европу бы не было. Вот все по-другому. Все делали не так. Понимаете? Но, если взять последние 100 лет, кто положил начало этим ошибкам глубочайшего исторического такого, значит, отрицательных последствий? Кто? Большевики. Да, большевики. Если бы не было Октябрьской революции, мы бы стояли в Германии с ноября 18 года. И на все времена. Мы бы уже там стояли 102 года. Вся Германия по-русски говорила бы, благодаря хорошим связям с советскими солдатами, которых там было бы миллион. Там все поженились бы на этих немцах. То есть нужно было по результатам Первой мировой войны весь скот с Германии перегнать в Россию. Все заводы и фабрики. Черчилль хотел это сделать по итогам Второй мировой, а мы бы сделали по итогам Первой. Мы победили. Это наша армия пришла бы в Берлин раньше, чем французы и британцы. У британцев вообще армии нет сухопутной, у них флот. Представляете? Тишина какая была бы. И немецкие инженеры, русский язык был бы родной, работали бы здесь, у нас, на наших заводах.